Команда X. Это Биг Мак. Мясные котлеты, гриль, специальный соусы, огурцы, салаты, лук, все на булочке с кунжутом, только так, и это Биг Мак. Я вырос на окраине, рабочий городской, парнишка в модной кепке, зуб потертый. I see heroes without fear, killing thunder, empty streets, time to hide in dirty cages. Лох – это судьба. Лох – это судьба. Хочешь, я в глаза взгляну в твои глаза, и слова припомню все и снова повторю. Почтальон, почтальон, почтальон и черно-белый кот. Только день начнется, Пэт с утра проснется, горожанам письма повезет. Внучек, набери бабушке водички. Да пошла нахуй! Ай, внучек! Бэндон ушел, 15-й год, когда предки собрали странный прибор, потусторонний мир, открыв проход. Всех победить идем, да не фэн. Прибор не заработал, взрослые ушли, и Дэнни внутрь заглянуть решил. И яркая вспышка, все изменилось, перестройка молекул завершила. Don't go up the stairs, I'm making I'm shaking, I'm breaking like humans do. I am the sun and the air. И малый improved. Это означает, что возможность его резиста крайне мала. Причем здесь Fire нахуй резист? Вы что мне рассказываете? Мне совсем немного лет, но спасти могу весь свет. Если что, зовите Ким 5 с плюсом.
скажи мне, американец, в чем сила? Разве в деньгах? Вот и брат говорит, что в деньгах. У тебя много денег, и чего? Я вот думаю, что сила в правде. У кого правда, тот и сильней. Ведь моя формула pH безвредна и все так же легко справляется с грязью на разных поверхностях. Красота! Вы просто мастер. Мы оба мастера. Мистер Проппер веселей, в доме чисто в 2 раза быстрей. Мистер Проп. Симпсоны. Автор идеи Мэтт Гроунинг. Я бы сказала так, не дорог подарок, как дорого внимание. И оценивать, сколько бы я готова была подарок, это как бы с учетом того, что если я хочу делать подарок, как бы я повторяюсь, да, я бы сделала его таким, чтобы было человеку приятно. Скажи-ка между будничным сном и громким хохотом на весь дом, какая разница? Большая разница! Мы будем передавать в аренду земельные участки. В городе. Вот мы в городе, блядь. Можно в городе убрать. В городской бюджет поступит значительно больше денег. И эти средства будут работать на благо города и всех харьковчан. Давай по новой, Миша, все.
Welcome to MSN8. Бесполезный подарок – это как Новый год с начальником. Скидки до 30% на все группы товаров. Ноутбук Samsung 2 ядра, 3 гига, игровая видеокарта за 36 999 рублей. И второй ноутбук в подарок. Эльдорадо. Только полезные подарки. Нет, надо не так сказать, надо еще просто сказать: Гена, возьми. Нет, не возьми. Надо сказать: Гена, на. Гена, на. Гена, на. Гена, на. Гена, на. Крокодил в ванной!